Всем здорова, друзья, с вами снова Редман, и в этом видео я вам покажу самый компактный камин. Камин идет с версии 1.5, даже меньше, может быть. Но я, если честно, не знаю, это версия 1.7, и он идет. Ну, в общем, вот как он работает. Нажимаем на рычаг, и у нас загорается камин. И будет гореть долго-долго-долго. Еще раз на рычаг нажимаем, и он у нас погасает. Ну так, сразу скажу, если вы поставите сюда кнопку, то он будет загораться и потом сразу же потухать. Ну что ж, давайте приступим к постройке. Для его постройки нужна платформочка 3×4. Так, вот так вот. Потом мы делаем вот такую вот загогулину как бы. Так вот. Так. После чего ставим вот на эти блоки раздатчики. Так, а в раздатчики нам надо положить 2 огнива. Вот в один одну и в другую одну. Так, потом мы ломаем вот так вот блоки. И нам надо поставить 2 липких поршня вот сюда. Таким вот образом. После чего ставим вот сюда. Ставим сюда железный блок. И либо с помощью шифта ставим сюда, на раздатчик редстоун, либо просто наводим на блок и ставим. И потом нам надо поставить сюда вот красный факел. Ну, в принципе, схема готова, и сразу покажу, что будет, если вы поставите кнопку. Так, вы поставите, взяли, о, огонь загорелся, круто, оп, и погас. Вот про это я вам и говорил, вот. Видите, горит огонь, погас огонь. Вот такая вот нехитренькая схемка, маленькая. И всем спасибо за просмотр, с вами был Саня. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем спасибо, всем пока.